знаю, все это как-то странно. Котик, Что, ну, что? котик, Да сейчас жена ну, придет, а подожди, что? ну мне срочно деньги нужны. Какие деньги? Можно американские, в общем. Российские рубляки, без разницы. Я не понял, что здесь происходит? А здесь происходит премьера короткометражного фильма «Все отдам за любовь». Ну что, дай им 1050, пусть валят отсюда. Да не проблема. У меня просто нет 50 тысяч наличными. Есть на карте, конечно же. Ничего страшного, мы принимаем карты. Сейчас телефон скажу, пожалуйста. Да. Жена пришла. Давай. Куда? В кинотеатр без билета нельзя. Вот часы. Какие часы, господи? 80 тысяч евро стоят, между прочим. Евро? Девушка, давайте согласно купленным билетам. Отсюда, мужики. Дорогая, иду. Поехали на 8.